Глаза цвета небесной синевы. Это отличительный признак контрактора. Того, кому повелитель духов ветра дал власть над всеми ветрами земли. Печать ветра. Видео предназначено для бесплатного домашнего ознакомительного просмотра. Бесполезно, принцесса Канаги. Даже Канаги не ровня демону горы Фудзи. Да. Мне была нужна сила. Мне, рожденной без способности магов Земли. Поэтому я искала силы. Абсолютной силы. И эта сила скоро станет моей. Признание под луной. Эпизод 12. Хорошо, идем. Подожди, брат. А? В чем дело? Маюми. С чего это ее приносят в жертву, если есть ее клон? Потому что... неважно. Маюми! Брат, а эту пещеру случаем не Кристалл ли поддерживал? Выход! Если не можем выйти напрямик, пойдем через верх. Вверх? Откройся! Это было опасно. Все в порядке? Да. Вполне. Где Аяна? Ну, по крайней мере, ее легко найти. Кто это? Брат, это же... Господин Навао? Глава клана Цувабуки? Почему вы в таком состоянии? Пожалуйста, остановите. Остановите Куреху! Выжигаешь все вокруг, пытаясь спалить силовые поля? Как нелепо. Не хочу ничего слышать от того, кто пользуется силой демона. Однако, я постоянно занята парированием ее атак. Где же этот болван? Когда он вернется, я его хорошенько отпинаю. Эй! Чего ждешь?
Советую не делать таких широких движений в юбке. Ты же все-таки женщина. Заткнись. Сдохни ты уже. Ты это сделал, Рен. Сестра. Не расслабляйся, пока битва не окончена. Мы спасли Маюми и Аюми. Ты больше не сможешь совершить тайсай. Я всего лишь хочу вернуть то, что украли у меня. Тайсай обязательно состоится. Обязанность Цувабуки — запечатать демона горы Фудзи. Послушай, Куреха, а не расскажешь ли нам о своих скрытых мотивах? Скрытых мотивов? Твоя цель не запечатать демона. Наоборот, обрести силу демона, верно? Эй, Казума, ты о чем? А, отец. Да, он поведал мне обо всем. Перед тем, как умереть. Разве демон не скопление энергии горы Фудзи? Человек никак не может вместить ее. Вот почему тайсай должен состояться. Тайсай-ритуал, который сжимает гигантскую силу демона в сотни тысяч раз, позволяя запечатать ее. В этот момент энергия демона может вместиться в человеческое тело. Но зачем ей сила демона? Уверен, неудачникам приходится туго, если они родились в семье магов. Да что ты вообще обо мне знаешь? О жестокой и жалкой жизни, которую влачит человек без способности мага Земли в клане Цувабуки. Вот почему я искала силу. Силу демона. Ты Цувабуки, но у тебя нет способностей мага Земли? Совсем как... Да, я не знаю и не хочу знать. Но ты упустил одну очень важную деталь. Важную деталь? Когда Юдзи поглотил силу демона, то превратился в монстра. Но ты все еще в человеческом обличье. Почему? Потому что... Эта сила тебе не по плечу. Это небезопасно. Ну и что? Есть только одно объяснение. Еще до того, как ты обрела силу демона, еще при рождении ты получила часть его силы. Это смешно. Ты пыталась обрести силу демона, но на деле тебя просто использовали. Как пешку для его возрождения. Не может быть. Это не так. Он побудил тебя искать его силу и однажды совершить тайсай, лишив тебя способностей мага Земли. Ложь! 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 Ты говоришь, что моей жизнью управлял демон? Что я была его игрушкой? Невыносимое одиночество, унижение и неприязнь отца. Ты говоришь, что я просто инструмент для возрождения демона из подземной тьмы? Не может быть. Почему? Почему я? Демон из подземной тьмы? Эй, Куреха! Демон, запечатанный Цувабуки. Он случаем лежит не под пещерой, где находился кристалл? Да. Эй, Казума, держу пари, ты что-то натворил. Давай выкладывай, что ты натворил там внизу? Ну, когда я убегал из пещеры, пол слегка провалился. Ну, не думаю, что демон прямо под ним. Так что, вероятнее всего, оно похоронено под тоннами камней и грунта. Думаю, все будет в порядке. Что ты сказал? Если все так, как ты говоришь, то печать была сломана. Посмотри, что ты наделал, идиот! Что? Демон. Зенон. Зенон? Госпожа Куреха! Идет! Так значит, это Зенон.
Годзилла начало. Эй, что это? Такие размеры, это уже слишком. Госпожа Куреха. Брат, это же... Демон вернул свою силу, которую даровал Курехе. Дело плохо. Мы должны победить его раньше, чем он полностью вылезет. Да. Так сделаем это. Аюми, все будет в порядке. Я обязательно вернусь, чтобы жить с тобой, Аюми. Рен, Так что жди меня здесь. Рен. Да. Завали хлебало! Бульбазавр-переросток. Никакого эффекта. Авангард. есть. Я твой дом труба шатал. Он выдержал мой удар? Никакого эффекта от сильнейшего удара моего Энрайхи? Это еще мягко сказано, учитывая твою ничтожную силу. Эй, ты! Брат! Вот дерьмо! А эта тортила сильнее, чем кажется. Рен! Ты... Зенон! Я не прощу тебя! Никогда! Я твой панцирь душу тряс! Как я и думал. Наши атаки просто не достают его. Что ты имеешь в виду? Он скопление энергии. Он использует энергию своего тела для защиты. В таком случае, будьте осторожны. Моя сила как контрактора достигнет предела через 5 минут. Я буду рад использовать ее, если, конечно, все закончится хорошо. Ох, ты так бесполезен. Скажешь это, когда будешь полезной. Если я смогу ослабить его энергию хотя бы на мгновение. Куреха? Она использует магию Земли? Зенон, из-за тебя я... Верни мне все. Мою молодость, мою жизнь, верни все, что у меня забрал. Остановись! Это не поможет! Скажи, для чего я рождена? Госпожа Куреха, осторожно! Вот дура! Как ужасно! Рен! Аюми, живи со мной. Вместе со мной. Рен! Я буду жить. Вместе с Реном. Оно выходит. У нас нет выбора. Что? Аюми! Энергия демона уменьшается. Только не говори мне, что она собирается совершить Тайсай. Ты не можешь, Аюми!
Если ты это сделаешь, твое тело... Она и без твоих напоминаний знает, что будет. Она знает, но решила так, чтобы жить с тобой. Чтобы жить? Аюми! И что ты собираешься делать? Что ты собираешься делать, чтобы жить с ней? Это же очевидно! Я хочу уничтожить Зенона немедленно! Брат, сестра, поделитесь со мной своей силой! Так держать! Вот это другое дело! Во имя контракта, дай мне силу всех своих ветров! Ты всего лишь воплощение горы! Я сотру тебя в порошок! Рен, давай одолеем его. Давай будем жить вместе. Будем счастливы. Рен, покончи с ним одним ударом! Да! Я начинаю! А ну-ка, говнюк, полетай! Я порублю тебя на фарш! Все кончено! Отправляйся в ад! Мы победили! Мы победили, Аюми! Аюми! Дело плохо. Что? Не надо. Ну, Аюми. Что? Аюми, клон Маюми. Она выросла всего за месяц. Ты помнишь? Да. И поэтому ты ничего не сможешь поделать. Чтобы создать 12-летнего клона, требуется 12 лет. Тогда почему она... Потому что Цувабуки Ивао украл сокровища из деревни эльфов. Точнее говоря, яйцо эльфов. Яйцо, из которого вылупится будущий глава племени. Ты? Ивао использовал его, чтобы ускорить рост Аюми. Ты, наверное, знаешь, что случится, если она воспользуется силой своего временного тела. Тогда Аюми... Почему? Почему ты не остановил ее, если знал? Спасти ей жизнь? Расплатившись нашими жизнями? Но тогда... Зачем тогда ты сражался? Вместо того, чтобы спасти ее, мы только сократили ей жизнь. Ты контрактор, разве ты не мог ничего сделать? Прости за то, что был слаб. Прости, я выместила злобу на тебе. Вымещай сколько хочешь. Это нормально. На этот раз я ничего не смог сделать. Я была еще хуже. Давай станем сильнее. Тогда в следующий раз мы справимся. Аюми, держись! Аюми! Рен, Аюми! похоже, я потратила слишком много сил. Не думаю, что смогу. Прости, это моя вина. Если бы я только... Рен, у меня есть одна просьба. Какая? Не чувствуй себя виноватым передо мной. Я ни о чем не сожалею, поскольку я могла жить с тобой, Рен. Хотя моя жизнь была коротка, это был мой собственный выбор. Прошу, пойми, я горжусь тем, какой была, и жизнью, которую прожила. Да, мы все тебе благодарны, Аюми. Ты гораздо сильнее меня. Правда? Я рада. Госпожа Маюми, прости, Куреха мне все рассказала. Я поступила с тобой так жестоко. Аюми! Аюми! Нет, Рен, ты должен улыбаться.
Я не хочу перед смертью видеть слезы на твоем лице. Улыбайся и смотри на меня. Ну же, пожалуйста. Аюми. Я люблю тебя, Аюми. Больше, чем кого-либо в мире. Я люблю тебя, Аюми. Рен. Брат, я не смог спасти ее. Я не смог ее спасти. Плачь столько, сколько нужно. Не нужно сдерживаться. Аюми! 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 Аюми, я хотел показать тебе так много. Ведь мир так ярок и прекрасен. Я думаю, в ее положении она была счастлива. Ты превратил ее из игрушки Тайсай в живую личность. Тебя это не успокаивает? Аюми жила. Слова Аюми все еще звучат в моем сердце. Рен! Я тоже люблю тебя, Рен. Огромное спасибо. Шур-Шур, Рон и Такуми. Текст для вас читали AJ и Хлебушек. Тайминг и сведение Равенкс. Релиз подготовлен командой Aniwave в 2015 году. Все, что мы делаем для вас.どういうこと？仕事がてらカズマと遊園地で一日遊んでこいって。何この心臓の音。静まれ、カズマに聞かれちゃう。けど変だと思わない？霊障は怒らないし、お父様には連絡つかないし、私たちをつけてるやつがいるし。次回風のスティグマ、遊園地に行こう。覗き魔には死の制裁よ。